Приветствую вас, дорогие зрители мамочкиного канала. Мы вместе вяжем стильный жилет. В прошлой части мастер-класса я рассказала, как легко связать верх спинки, в том числе и горловину и скос плеча. В этой части мы чуть расширим пройму снизу и свяжем верхнюю часть переда, в том числе и V-образный вырез. Если будут какие-то вопросы, задавайте, я отвечаю на каждый комментарий, не стесняйтесь. Итак, продолжаем вязать. Вот я связала уже какое полотно большое, и это у меня связано почти до конца проймы. Остается у меня здесь, если по пройме смотреть, 2 ряда буквально. И мудрить здесь мы не будем, мы просто будем повторять вот эти 2 ряда, которые мы делали на горловине. Напоминаю, что там в одном ряду у нас была галочка, а в следующем ряду 3 столбика в одну петлю провязаны. И крайние столбики заменялись на воздушные подъемы. Точно так же сделаем и здесь. Первый ряд – это ряд, где галочка у нас, 2 столбика в одну петлю. 3 воздушных заменяют у нас первый столбик. Поворачиваем вязание и туда же провязываем второй столбик. Вот первая галочка. И дальше в каждую петельку провязываем по столбику с накидом. Провязываем так до конца. Вот я провязала этот ряд сейчас до конца почти. Осталось у меня здесь 1 петелька, 1 столбик не провязанный и 2 воздушные с краю, которые мы не считали за столбик, когда вязали прямое полотно. И значит над последним столбиком, как и в начале, вяжем 2 столбика в одну петлю. Вот такое расширение. Теперь, как я сказала, в крайний столбик надо провязать 3 столбика в одну петлю. 3 воздушные заменяют первый из этих столбиков. И вяжем туда же еще 2. Вот они 3 столбика. И дальше в каждую петлю вяжем по 1 столбику с накидом. Так до конца ряда. И здесь в 3-ю воздушную подъема предыдущего ряда вяжем тоже 3 столбика с накидом. Вот и все. И вот это расширение у нас дуга будет провязана. То есть, когда довяжете сейчас этот ряд, свяжете последние 3 столбика в 3-ю воздушную подъема, как я сказала, можно будет оборвать ниточку, но оставьте небольшую нить, чтобы связать, цепочку 5-10 сантиметров, например, связать и оставить так. Нить можно оборвать. Будут вопросы, пишите. А сейчас мы будем вязать полочку. Понятно, что с краю полочка будет повторять спинку. То есть мы, в принципе, будем вывязывать все вот эти ряды. Мы понижали высоту столбиков, когда мы заканчивали вязать ряд, и, соответственно, повышали высоту столбиков, когда мы начинали вязать ряд. Так мы делали в каждом четном ряду. Итак, как вяжем полочку? Берем вязание изнаночной стороной к себе, то есть здесь у меня вот выпирают рельефный рисуночек изнанки, и начинаем вязать на основе этой же начальной цепочки по плечику полочку. Присоединяемся к краю, начальная петелька у меня, новую пряжу присоединяем и начинаем вязать. С краю, со стороны проймы, мы всегда не считали 2 воздушных подъема за столбик, точно так же продолжаем не считать. И значит сюда же провязываем и первый столбик с накидом. Дальше в каждую петельку провязываем по столбику с накидом. В моем случае это было 25 всего столбиков. 24 столбик вяжу и 25 вяжу в нижнюю еще воздушную подъема. Вот первый ровный ряд, так же как было и на плечике спинки.
Глядя на схематичный чертеж полочки, мы видим, что какое-то время мы должны провязать ровненько горловину полочки, а потом уже начать вязать V-образный вырез. Но главное, что мы с этого края можем вязать прямо, без всяких расширений, а обращать внимание только на скос плеча. А скос плеча мы уже провязывали. То есть со стороны горловины я просто буду вязать прямо. Здесь пока я вяжу по прямой горловину, даже со стороны горловины, я не буду считать 2 воздушных за первый столбик, а когда уже V-образный вырез буду вязать, там уже буду считать. Итак, поворачиваем, значит, и сюда же, в эту же петельку, вяжем первый столбик с накидом. Дальше все столбики с накидом и вспоминаем, как мы вязали четные ряды на спинке. То есть вяжем точно так же, когда мы вязали от горловины к пройме. То есть 7 столбиков с накидом, потом я вязала 6 полустолбиков с накидом. Первый полустолбик, не забываем, что подтягиваем самую первую петельку, которая находится на крючке. 6 провязала, дальше 6 столбиков без накида, 6 и 6 соединительных столбиков. 6. В принципе, вот эту схему, о которой я рассказывала, ее же и используем. Только на одном плечике, вот на этом, мы будем заканчивать ряды на понижение, а следующий ряд вязать полноценный столбиками с накидом. А когда будем вязать точно так же второе плечико, тоже начинаем вязать по изнаночной, получается, стороне, но уже сразу первый ряд вяжем от горловины к пройме. Это будет ряд просто столбиками с накидом. А потом второй ряд уже от проймы к горловине начинаем вязать на повышение столбики. То есть сначала соединительные, потом без накида, потом полустолбики и потом только столбики с накидом. У горловины никаких прибавочек не делаем. На спинке мы делали, на полочке не делаем, пока не надумаем вязать расширение для V-образного выреза. Итак, вот я провязала части полочек. Надеюсь, здесь у вас не возникнет вопросы. Если возникают, то пишите, я еще раз расскажу. Но в принципе мы повторяем то, что делали здесь. Вот это место мы, получается, связали. И теперь нам нужно делать вот эту V-образную горловину. Как же мы смотрим, как часто мы будем делать сейчас прибавочки вот в этих вот местах. Это у меня 2 разных клубка начато. Будем делать прибавочки, чтобы потом в итоге в нужном месте свести полочки вместе. Как мы делаем? Считаем все количество столбиков на спинке. В моем случае это 104 столбика. Половина для одной полочки. 52 столбика. Вот это одна полочка. Здесь связано уже 25. Здесь я должна получить 52. Вы пишите свои числа, если у вас другие они. То есть я должна прибавить 27 столбиков на одной полочке, чтобы в нужном месте свести эти полочки вместе. Теперь посчитаем, сколько рядов вот здесь мы будем вязать, чтобы вот эти 27 столбиков прибавить. То есть, в принципе, от последнего провязанного ряда считаем, сколько это рядов. Вот здесь у меня, например, получается 22 ряда до конца. Но я хочу чуть-чуть пониже связать. В принципе, для простоты расчета я возьму тогда 27 рядов. То есть 27 столбиков я должна добавить за 27 рядов. То есть в каждом ряду я должна буду добавлять столбик. Понятно, что добавляем столбики с внутренней стороны, со стороны горловины. И начну я уже добавлять столбики вот с 9 ряда. То есть 8 рядом я закончила провязывать скос плеча. Вот с 9 ряда уже начну добавлять. На одной полочке, получается, этот 9 ряд у меня уже провязан, потому что он от проймы к горловине провязывался. И вот здесь в конце я должна сделать уже прибавочку. Вот у меня провязаны здесь, получается, мои 25 столбиков с накидом. И в последнюю петельку я должна связать дополнительный столбик. То есть вкалываем в нужное место, вытаскиваем крючок,
Сначала провязываем одну петельку, а потом 2 и 2. Патентные называются столбики. Просто вот такой более высокий получается столбик. Дальше 3 воздушных, поворачиваем вязание. Эти 3 воздушных мы считаем уже за крайний столбик. И опять здесь уже получается в начале ряда со стороны горловины мы тоже в этом ряду должны провязать дополнительный столбик. То есть это 3 воздушных считаем за столбик, и туда же, откуда они выходят, вяжем еще один столбик с накидом. Вот она, вот эта галочка. Итак, дальше все провязываем столбиками с накидом. Вот я довязала ряд до конца, то есть 3 воздушные подъема, которые мы считаем за первый столбик, и еще 26 в моем случае столбиков. В каждый ряд будет добавляться по одному столбику. Было 25, в предыдущем ряду стало 26, в этом ряду уже 3 воздушные плюс 26, значит 27, в следующем будет 28, и так вяжем дальше. Со стороны проймы мы, как всегда, вяжем 2 воздушные подъема, которые не считаем за столбик, и поворачиваем вязание. И начинаем с первой петельки снова вязать столбики с накидом. 26 столбиков связала. И со стороны горловины в 3 воздушную подъема вяжу 27 столбик и туда же 28. Но 28 последний столбик вяжем повыше, чтобы горловину не тянуло. 3 воздушных, поворачиваем вязание, считаем их за столбик первый, вяжем второй и потом дальше столбики с накидом по одному. Вот таким образом вяжем, и у нас будет горловина вывязываться. С другой стороны, на другой полочке будет то же самое, тоже в 9 ряду, только этот 9 ряд будет уже вязаться от горловины к пройме, и поэтому здесь уже в самом начале этого ряда со стороны горловины мы вяжем 3 воздушных, которые считаем за столбик, вяжем туда же еще один столбик, и дальше все по одному. Ну и потом здесь опять 2 воздушные подъема, которые не считаем за столбик, вяжем опять сюда, и со стороны горловины 2 столбика над 3 воздушной подъема и крайний столбик более высокий, чтобы не тянуло горловину. Вяжем так дальше и дальше, но не забываем момент, когда нужно уже будет соединить пройму под рукой. И причем вывязать в 2 последних рядах до соединения нашу вот эту дугу в пройме. То есть один ряд, где с краю 2 столбика, и один ряд, где с краю 3 столбика. Когда достигнем этого уровня, уже соединим наше все вязание, а горловину вывязывать я еще продолжу, потому что она у меня пониже. Но об этом мы поговорим в следующем видеоуроке. Надеюсь, до этого момента вы понимаете, что мы делаем. Спасибо за внимание. Оставайтесь с мамочкиным каналом. Пока!